Рубрика «Как делать нельзя». Так газ держат те, кто впервые сел за мотоцикл. Дорога в городе – это постоянно меняющаяся среда, и вы не можете ее предугадать. Поэтому при езде на мотоцикле правильное расположение кисти выглядит так. Так вы полностью контролируете свою скорость. Исключение только одно – мотоспорт. Там часто можно увидеть хват полной кистью. Спортсмен хорошо знаком с трассой и заранее знает, где ему нужно тормозить или ускоряться. И плюс там нет внезапных таксистов, детей, собак и других неожиданных посетителей трассы. Подписывайся, чтобы знать о всех новинках и нюансах мотоиндустрии.